أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Всевышний Аллах завершил ниспослание религии и шариата, закона Божьего, посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и, объявляя об этом, он изрекает в Священном Коране: «Сегодня довел я до совершенства для вас религию вашу, и завершил я для вас милость мою, и удовольствовался я для вас исламом как религией». Одним словом, большой милостью Всевышнего Аллаха к мусульманам является то, что Он одарил их совершенным шариатом, законом Божьим. Кроме ислама, ни одна другая религия не притязает на то, что она является последней и любимой религией Аллаха. И если вы желаете обрести довольство Всевышнего Аллаха, то нет другого пути, кроме принятия ислама и следования его учениям. Всевышний Аллах объявляет, что учения Корана являются единственным путем улучшения нравственности и развития духовности. Кроме этого, это учение до такой степени совершенно, что оно также необходимо и для мирского развития и приводит к мирскому развитию. Объявление Всевышнего Аллаха о том, что его учение является совершенным, означает, что в нем содержатся все аспекты для улучшения нравственных, духовных и физических способностей человека. И поступая согласно ему, человек может достичь в этом успеха. И такое совершенное учение есть только в Священном Коране. И если вы желаете обрести успех, то вам нужно поступать согласно этому учению. И Всевышний Аллах с полной убежденностью объявил о своем совершенном учении. Это означает, что в Священном Коране содержится описание всех потребностей человека и пути их удовлетворения. И нет ни одной потребности, которой не было бы в Священном Коране, будь это мирская потребность, духовная или нравственная, и в нем же содержатся пути их удовлетворения. Если человек изучит Священный Коран взором справедливости, то он найдет в его учении все необходимое для него. Одним словом, в Священном Коране Всевышний Аллах объявил о том, что теперь спасение человека зависит от его учения, и его учение для всех времен и для всех людей всего мира. И все учения, ниспосланные прежним пророком до ниспослания Корана, были временными и были ниспосланы в соответствии с потребностями того времени, и они не были для всего человечества.
Хазрат обетованный Мессия, мир ему, разъясняя это, сказал, что из этого объявления о завершении ниспослания религии доказывается, что цель пришествия посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, была осуществлена, и он является совершенным, последним законодательным пророком, и ему был ниспослан этот совершенный шариат, закон Божий, и в этом заключается наша убежденность и вера. Противники выдвигают против Хазрата обетованного Мессии, мир ему, обвинение, что если он имеет такую убежденность и веру, и считает священный Коран последним шариатом, законом Божьим, и считает посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, последним законодательным пророком, то какое значение имеет его притязание, какова потребность в его приходе в настоящую эпоху? Хазрат обетованный Мессия, мир ему, дал ответ на этот вопрос в разных местах. В одном месте он сказал: «Если бы вы поступали согласно учениям ислама, тогда действительно не было бы необходимости в моем приходе. Однако общее состояние настоящей эпохи и особенно положение мусульман объявляет о потребности в каком-то учителе. И кроме этого, сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пророчествовал о том, что его учение будет забыто, и в каждом столетии будут приходить реформаторы для обновления его учения». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пророчествовал о том, что несмотря на то, что учение Корана является совершенным, мусульмане забудут его, и ими будет создано много нововведений, и поэтому в каждом столетии будут приходить реформаторы для возрождения религии. И в последнюю эпоху придет обетованный Мессия и имам Махди, мир ему, который вернет религию с высоты Плеяд на землю. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, во всех своих писаниях и изречениях говорил, что он пришел в качестве верного слуги, посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, для того, чтобы распространить в мире учение священного Корана, религию и шариат, закон Божий, посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Завершение ниспослания религии было осуществлено посредством посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и я пришел для распространения этого учения до всех уголков мира. Во все времена посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было завершено ниспослание учения священного Корана, и в те времена не было средств для распространения наставления и учения священного Корана по всему миру. И поэтому Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, ниспослал в эту эпоху искреннего и преданного слугу посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, для распространения его учения. И Хазрат обетованный Мессия, мир ему, осуществил это важное дело, и для продолжения этого дела он создал Ахмадийскую мусульманскую общину, и его община продолжает осуществлять это дело, основываясь на его литературе и толковании Корана. И каждый мусульманин Ахмади должен размышлять о том, насколько он вовлечен в осуществление этой цели. В общем, вся община коллективно совершает это дело, однако необходимы и индивидуальные программы. И если мы поставим перед собой эту цель, то цель нашего баята, обета верности, будет осуществлена, и для этого нам всегда необходимо уделять большое внимание чтению и пониманию священного Корана. И наилучшим способом для этого является изучение книг и изречений Хазрата обетованного Мессии, мир ему.
В течение последних нескольких недель я рассказываю о красоте и превосходстве Священного Корана в свете изречения Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и сегодня я расскажу о совершенном учении Корана посредством изречения Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Хазрат Обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: доказан тот факт, что учение Священного Корана является достойным завершением религии, как Аллах сам изрекает об этом. «Сегодня довел я до совершенства для вас религию вашу, и завершил я для вас милость мою, и удовольствовался я для вас исламом как религией». Одним словом, после Священного Корана ни для какой другой книги нет места, поскольку в Священном Коране описаны все потребности человека, и теперь открыта дверь только для общения с Богом. Хузур поясняет: Всевышний Аллах разговаривает со своими искренними слугами, и открыта только эта дверь, и никакого нового учения уже не будет. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: и эта дверь тоже не открывается сама по себе. Напротив, истинные и святые общения, которые имеют характер открытой и ясной Божьей помощи и содержат в себе множество вестей о сокровенном, обретаются только благодаря очищению души, следованию священному Корану и подчинению посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Коран является совершенной книгой, и теперь, благодаря следованию ему и полному повиновению посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, можно обрести связь с Богом, и кроме этого нет никакого другого пути, и Хазрат Обетованный Мессия мир ему тоже обрел свой статус только благодаря следованию по этому пути. В одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему, говоря о том, что Коран является совершенным наставлением, изрекает: Священный Коран не требует того, чтобы человек стал считать себя совершенным человеком только из-за того, что он оставил зло. Он хочет создать в нем качество наивысшего совершенства и высочайшей нравственности, и чтобы он совершал дела и поступки, которые содержали бы в себе благо для всего человечества и сострадание к нему. И в результате всего этого он обретал благоволение Всевышнего Аллаха. То есть человек не только должен оставить зло, но и избрать вместо него высочайшую нравственность. Одним словом, такие мысли в каждом из нас должны возникать благодаря изучению Священного Корана. Мы должны анализировать себя, есть ли в нас такие мысли или нет. Радуемся ли мы, подобно другим, лишь его чтению, или в нас действительно происходят изменения? Создается ли в нас особая связь с Богом или нет? Если в священном месяце Рамазан мы читаем и слушаем уроки Корана, то мы должны сделать это постоянной частью своей жизни, и мы принесли баят, обет верности об этом. В 10 условиях баята написано: «Я полностью подчиню себя власти священного Корана». Одним словом, если каждый из нас в этом месяце Рамазан даст твердое обещание о том, что он будет поступать согласно учениям священного Корана, то в результате этого не только будет развиваться его духовность, но и наше общество станет подобием рая, и семейные конфликты и ссоры, возникающие время от времени, превратятся в любовь и милосердие. Еще в одном месте, разъясняя то, что основы Божьего шариата достигли своего совершенства в эпоху ниспослания Священного Корана, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Священный Коран является совершенным в своих повелениях и запретах. Хузур поясняет: Священный Коран дает полное наставление о том, какие дела следует совершать и каких дел следует остерегаться. Хазрат Обетованный Мессия мир ему далее изрекает:
Всевышний Аллах пожелал, чтобы посредством священного Корана Он исправил все пороки, которые могут полностью испортить природу человека или могут повести человека к полю заблуждения и злодеяний. И поэтому Всевышний Аллах не спаслал священный Коран в то время, когда все эти пороки существовали в роде человеческом, и постепенно люди выбрали каждую скверну неверия и злодеяний. И Божья мудрость требовала, чтобы в такое время было ниспослано совершенное слово, чтобы до того, когда этих пороков еще не существовало, сообщить людям относительно тех преступлений и неверия, о которых они не знали. Другим словом, обратить их внимание к этим грехам. Хузур поясняет, говорить о тех грехах, о которых люди не знают и даже не представляют, может стать причиной распространения грехов. И сегодня мы наблюдаем это в системе образования. Детям рассказывают об интимных связях, о которых невинные дети не имеют представления. И слыша об этом, они бывают шокированы. И теперь родители тоже стали возмущаться. Чему учат наших детей? И в результате Министерство образования сделало замечание учителям, потому что некоторые учителя приступили в этом все пределы. То есть они говорят о тех вещах, о которых у детей нет представления, и они создают в них те представления, о которых они должны знать после своего совершеннолетия. В этом и заключается отличие закона шариата, закона Божьего, от закона человека, и закон священного Корана наставляет и объясняет каждому человеку в соответствии с его возрастом, и он не раскрывает все сразу, и затем, согласно разуму и пониманию человека, в его словах постепенно раскрываются подробности и толкования. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Одним словом, ниспослание Божьего откровения началось с Адама, мир ему, подобно посеву семени, и это семя Божьего шариата, закона Божьего, достигло своего совершенства и стало большим деревом в эпоху ниспослания священного Корана». Таким образом, в прежние времена, по мере распространения зла, ниспосылались способы исцеления от него. Священный Коран обладает таким превосходством, что в его учении мы находим средства исцеления от каждого зла в каждую эпоху, и благодаря святым Божьим людям и толкователям мы постоянно узнаем об этом. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Поскольку совершенная книга должна была исправить, поэтому было необходимо, чтобы время и место его ниспослания были наполнены духовными болезнями, чтобы она могла представить способ полного исцеления от каждой болезни. В то время этот полуостров Аравия был наполнен болезнями. Они были больны всеми духовными недугами, от которых могли пострадать они сами и их будущие поколения». Хузур поясняет, в этом изречении Хазрат обетованный Мессия мир ему дал разъяснение о том, что для них самих и их будущих поколений было даровано это учение, и в эту эпоху ниспосылался совершенный шариат, закон Божий, и поэтому в нем были раскрыты будущие болезни, и согласно потребностям времени для них будет открываться способ исцеления от этих болезней, и поэтому толкователи разъясняли Коран в соответствии со своей эпохой. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «По этой причине ниспосланием священного Корана было завершено ниспослание совершенного шариата, закона Божьего. И в прежние времена, во время ниспослания других писаний, не было необходимости в этом, и в дополнение к этому они не содержали в себе совершенное учение». Здесь Хазрат обетованный Мессия мир ему доказывает, что сейчас и христиане, и иудеи признают то, что эпоха, в которую был ниспослан священный Коран, была полностью порочной, и она нуждалась в ниспослании совершенного шариата, закона Божьего. Говоря о том, что речь ни одного человека не может сравниться с речью священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему, приводя пример, изрекает: «Если несколько авторитетных людей и писателей захотят, прилагая всю силу своего разума, написать статью,
которая будет полностью свободна и чиста от бессмысленности, лжи, бесполезности, абсурда, пустословия, бессвязных слов и от всех других аспектов, которые могут помешать мудрости, красноречию, превосходствам и всеобъемлемости. Хузур поясняет, хороший писатель всегда старается, чтобы его речь была свободна от всех этих недостатков. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, «И напротив, она была наполнена истиной, мудростью, красноречием, глубоким пониманием сути вещей, то в написании такой статьи первым будет только тот человек, который будет превосходить других по силе своего разума, широте знаний и общей эрудиции, и в способности обретения тонких и глубоких знаний. И помимо этого, он опытнее всех в практике написания книг. Только он может написать такую статью, свободную от всех этих недостатков, и это будет невозможно для другого человека, у которого отсутствуют способности разума, талант, обладание пониманием, рассудок, и он обладает меньшей мудростью для того, чтобы его речь могла быть равной речи человека, обладающего этими способностями. Например, опытный врач, который обладает глубокими знаниями по анатомии и по прошествии долгого периода времени и обретения практики, он может полностью диагностировать болезнь, и кроме этого он обладает красноречием и обладает знаниями симптомов и причин возникновения болезней. И он может ясно, открыто и с полной правдивостью и решимостью, твердостью, красноречиво рассказать об этом. И в противоположность этому, для другого человека, который не имеет никакого отношения к искусству врачевания, и он также не осведомлен о тонкостях красноречия, невозможно говорить подобно ему. Хузур поясняет, то есть другой человек, у которого отсутствуют все эти качества, не может говорить подобно тому, кто обладает знаниями и опытом, и кроме этого обладает ораторскими способностями и также имеет опыт в диагностике. Они не равны, он превосходит мало знающего во всем. Хазрат Обетованный Мессия мир ему далее изрекает, «Это общеизвестно, что речь невежды и мудрого человека отличаются. И чем большим совершенством в знаниях обладает человек, тем больше оно проявляется в его речи, подобно тому, как в чистом зеркале отражается лицо во время рассказа об истине и мудрости. Слова, выходящие из его рта, считаются мерой таланта его разума. Отличие речи, которая исходит из источника широты знания и совершенного разума, от той речи, которая возникает в узких, тонких, темных и ограниченных мыслях, очевидно. Это подобно тому, как сила обоняния, при условии, что она не исчезла из-за природных или временных бедствий, может отличить благовоние от зловония. И сколько бы вы ни размышляли, вы не сможете найти никакого изъяна в истинности Корана. И вы не сможете найти его ни в одном аспекте. Хузур сказал, и это абсолютно верно. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, одним словом, с каждой точки зрения, в каждом аспекте доказано, что отличие силы разума и знания обязательно проявляются в речи, и невозможно, чтобы люди, обладающие превосходством в разуме, знаниях и красноречии и в использовании высоких слов, и те, кто не обладают ими, стали равными, и между ними не было бы никакой разницы. Хузур поясняет, люди, обладающие знаниями и мудростью, всегда превосходят незнающих, и они не могут быть равными. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, доказанная истина обязательно существует в другой истине. Речь Бога как во внешнем, так и в духовном совершенстве бесподобна и обязательно превосходит и превыше речи человека, ибо знание Бога совершенно, и никто не может сравниться с Ним в этом. Хузур поясняет, этот пример доказывает, что речь Бога превосходит речи всех, и Его знания всеобъемлющие, и никто не может сравниться с Ним в знании. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал, и указывая на это, Всевышний Аллах изрекает,
Если же они не ответят вам, то знайте, что он ниспослан по видению Аллаха, и что нет Бога, кроме Него. То есть, если неверные не могут привести примера, подобного Корану, и они уже потерпели в этом поражение, то знай, что эта речь не является изложением человеческих знаний, а ниспослана Божьим знанием. Хузур поясняет, если они не могут привести подобного примера, то ясно, что это не речь человека, а речь Бога. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, и по сравнению с широтой и совершенством его знаний, человеческие знания не имеют никакого значения. Далее он изрекает, в этом стихе используется своего рода индуктивный аргумент «бурхане инни», чтобы доказать существование причины на основании существования следствия. Другими словами, это означает, что суть этого заключается в том, что неполные знания человека ни в коем случае не могут сравниться со знаниями Бога, благодаря их совершенству и всеобъемлемости. Напротив, необходимо, чтобы та речь, которая вышла из этого источника совершенного и бесподобного знания, была совершенной и бесподобной, и она должна полностью отличаться от человеческих речей, и это превосходство доказано Священным Кораном. Одним словом, Священный Коран притязает на свое совершенство в каждом аспекте, и ни одна книга не может сравниться с ним, не была равна ему и не будет равна ему. Говоря о том, что Священный Коран доводит до совершенства знания и практические действия, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, подобно тому, как Священный Коран доводит до совершенства знания, посредством него также обретаются наивысшие степени совершенства практических действий. И знамения, и свет единого Бога проявлялись и проявляются для тех людей, которые полностью подчиняются этой святой речи, для других они не проявляются. Одним словом, для ищущего истину достаточно лишь одного этого довода, который он может увидеть своим собственным взором. То есть небесные благословения и Божьи знамения являются только тем людям, которые полностью повинуются Священному Корану. Хузур поясняет, если вы будете полностью повиноваться Священному Корану, то вам будут явлены знамения. Люди говорят, что они не видят знамений, или они возносили мольбы, но они в течение долгого времени не были приняты, и поэтому Всевышний Аллах изрекает, «Сначала слушайте мои повеления, уверуйте в меня и доведите свою веру до совершенства и поступайте согласно моим повелениям, и тогда будут приняты ваши мольбы, и я отвечу вам». Одним словом, особенность учения Священного Корана заключается в том, что благодаря полному повиновению его учению обретаются необыкновенные благословения. Говоря о том, что Священный Коран в совершенстве кратости своего текста превосходит все прежние религиозные истины, Хузур поясняет, здесь говорится о слове «эйджаз» – кратость, а не о слове «айджаз» – чудо. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, благородный Фуркан, развлечение, Священный Коран использовал все необходимые аспекты красноречия с правдивостью и мудростью, и с совершенной кратостью он объявил в себе все религиозные истины, так что он наполнен убедительными доводами, позволяющими заставить умолкнуть каждого противника и отвергающего. И мы видим в нем глубокую и чистую реку тысяч тонких и глубоких знаний для усовершенствования убежденности верующих. И он уделил особое внимание на исправление тех аспектов, в которых он заметил порчу. В каждой мере в них господствовала крайность, в такой же мере он защитил от нее. И в нем описаны способы исцеления от всех видов распространенных болезней, и он удалил суеверия всех ложных религий и ответил на каждое обвинение, и нет ни одной истины, которую бы он не описал, и нет ни одной заблудшей общины, об отвержении которой он бы не написал. Хузур поясняет, существуют заблудшие люди, и он также привел доводы об их отвержении, и каждое его повеление четко и ясно. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает, и при этом его совершенство заключается в том, что в нем нет ни одного лишнего слова и нет ни одного повеления, которое было бы неуместным
и нет ни одного слова, которое было бы написано бессмысленно, и при этом, учитывая все это, он явил ту высочайшую степень красноречия, выше которой представить невозможно. Хузур поясняет, то есть он объял в своей кратости все необходимое и при этом обладает таким красноречием, выше которого быть не может. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, «И он довел красноречие до такой степени, что в нем присутствует совершенство, красота, порядка слов, и своей кратостью и убедительной речью он собрал в одной небольшой книге знания для первых и последних». Хузур поясняет, то есть в нем есть знания и для первых, и для последних людей. И я уже привел раньше пример, в котором Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что даже арабы-бедуины, деревенские жители, поняли священный Коран, и они стали Божьими людьми и образованными людьми. И кроме них, образованные люди тоже поняли его, Коран, и все они поняли его в соответствии со своим разумом. И знание Корана не ограничивается только ими. Оно и для первых, и для последних. И учение священного Корана таково, что каждое его слово можно толковать в соответствии с эпохой, и мы узнаем из него о все новых и новых знаниях. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, то есть он собрал в себе знания для первых и для последних, чтобы человек, жизнь которого коротка и у которого много дел, получил облегчение, и чтобы ислам получил помощь в распространении благодаря этому красноречию, и чтобы его было легко запомнить наизусть. Люди с легкостью запоминают священный Коран наизусть, даже маленькие дети запоминают его наизусть. Хазрат обетованный Мессия мир ему в своей книге «Барахине Ахмадия» доказал, что священный Коран в своем тексте и своим языком описывает все те истины, которые отсутствуют в других книгах. Инжил, Евангелие и другие книги в настоящее время по причине человеческого вмешательства не остались Божьими книгами. Еще в одном месте, говоря о совершенстве и кратости священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, «Если справедливый человек станет изучать священный Коран, то он сразу узнает, что в нем существует кратость речи, кратость, но вместе с этим и подробность, которая является необходимой для красноречия, и он обладает совершенством». Хузур поясняет, то есть немногими словами он описывает подробности, которые необходимы для красноречия. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, несмотря на кратость, он объемлет в себе все потребности религии, и в нем коротко описаны доводы и аргументы, которые человек за 9-12 часов может с легкостью прочитать с начала до конца. То есть его выражения настолько кратки, что человек может с легкостью прочесть их за некоторое непродолжительное время. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, теперь надо посмотреть, насколько великим чудом является это красноречие. Он собрал бушующий океан знаний в небольшом объеме, и он привел описание большой мудрости лишь на нескольких страницах. Разве кто-нибудь слышал о том, чтобы небольшая книга содержала в себе истины всех времен? Разве разум мудрого человека может предложить такую наивысшую степень кратости, чтобы несколькими словами наполнить реку мудрости, вне которой не осталось бы ни одной религиозной истины? Здесь Хазрат обетованный Мессия мир ему сравнивает Коран с книгой индуистов Веды, и он доказал, что в Коране существует такой способ изложения, которого нет в Ведах, в них такие длинные тексты, что их трудно читать. Хазрат обетованный Мессия мир ему бросил вызов представителям всех религий, призвав их прийти к нему, и он докажет им все эти превосходства Корана. В ту эпоху не было такого человека, как Хазрат обетованный Мессия мир ему, который бросил бы такой вызов миру. Несмотря на это, противники обвиняют нас в том, что мы оскорбляем священный Коран. Говоря о том, что эпоха ниспослания священного Корана требовала ниспослания совершенного учения, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, эпоха священного Корана нуждалась в совершенном учении, и священный Коран даровал совершенное учение. Я уже рассказывал об этом и о том, что кроме священного Корана ни одна небесная книга не притязала на то, что она является совершенным учением.
Это является притязанием только священного Корана. В одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «В моих глазах истинным верующим является тот, кто поистине подчиняется священному Корану и верит, что священный Коран является печатью всех книг. Он верит, что шариат, закон Божий, который принес посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вечен. Он ни на йоту, даже малейшим образом, ничего не изменяет в нем, растворяется в полном повиновении ему и жертвует каждой частицей своей сущности на его пути, и ни в чем не противоречит этому шариату, закону Божьему, как в понимании его, так и в следовании ему на практике. И только в этом случае он может стать истинным мусульманином». Нам необходимо анализировать себя согласно этому наставлению. Говоря о том, что Коран является последней книгой, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Священный Коран был ниспослан в такое время, когда все потребности, которые могли появиться, уже появились, то есть все относящееся к нравственности, вероучению, речи и практическим делам, все было испорчено, и всякого рода чрезмерности и всякого рода смуты достигли своего предела. Поэтому учение Священного Корана тоже было ниспослано на высочайшем уровне». Таким образом, в этом же смысле доказано, что шариат Фуркана, развлечения, то есть Священного Корана, является завершенным и совершенным, в то время как прежние шариаты, религиозные законы, были несовершенными, потому что в прежние времена те раздоры и смуты, для исправления которых были ниспосланы эти книги, еще не достигли своих пределов, а во время ниспослания Священного Корана они достигли своего пика. Хузур поясняет: многие люди и дети, и подростки задают вопросы об этом. Здесь в этой цитате есть ответ на их вопрос о том, почему прежние книги не были совершенными, потому что в те времена пороки не достигли своего предела. Однако во время ниспослания Корана смуты достигли своего пика, и поэтому его учение является совершенным, и посредством посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был основан ислам. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Так что теперь разница между священным Кораном и другими религиозными книгами заключается в том, что даже если первые книги были бы защищены от всякого рода вмешательства, то все равно из-за того, что эти учения являлись несовершенными, было необходимо, чтобы через какое-то время было ниспослано совершенное учение, то есть благородный Фуркан, развлечение, священный Коран». Хузур поясняет: во время ниспослания прежних книг пороки и смуты, которые они должны были исправить, не достигли своих пределов, и поэтому их учения были несовершенными, и по этой причине ниспослание Священного Корана, совершенного учения, было необходимо. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Но что касается Священного Корана, то он не нуждается в том, чтобы после него пришла какая-то другая книга, потому что после достижения совершенства не остается никого более высокого уровня». Да, если мы предположим, что в какое-то время основные принципы Священного Корана будут изменены на принципы многобожия, подобно Ведам и Евангелию, и учение о Таухиде единобожии будет изменено и искажено, или вместе с этим предположим, что миллионы мусульман, которые исповедуют Таухид единобожия, в какую-то эпоху изберут пути ширка, многобожия и предания Аллаху за товарищей, то в этих случаях, несомненно, будет необходим другой шариат, закон Божий, и прибытие другого посланника. Однако оба эти предположения не могут быть истинными. Этого никогда не может произойти, потому что Всевышний Аллах сам обещал сохранять этот шариат, закон Божий, и для этой цели Он ниспослал обетованного Мессию мир ему. И наше дело тоже заключается в этом. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Для спасения необходимо то, о чем многократно изрекает Всевышний Аллах,
И это следующее. Сначала с чистым сердцем следует признать, что Всевышний Аллах един, и нет у Него сотоварищей. И верить в истинность посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и считать Священный Коран той книгой Всевышнего Аллаха, после которой до судного дня не будет никакого другого шариата и никакой другой книги. То есть после Священного Корана не будет необходимости в какой-то другой книге или шариате. Говоря о превосходстве откровения Корана, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Да пребудет проклятие Бога для того, кто притязает на то, что он может привести подобие Корана. Священный Коран является чудом, подобие которому не могут привести ни люди, ни джинны. В нем есть те глубокие знания, красота и превосходство, которые отсутствуют в человеческих знаниях. Более того, он является таким откровением, подобного которому нет ни одного другого откровения, несмотря на то, что они не спосылались всемилостивым до и после Корана». Вахи Рисали, пророческое откровение, сопровождается Божьим величием. И несомненно, что то Божье величие, которое было проявлено для печати пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не было проявлено и не будет проявлено ни для кого другого. И того превосходства, которое присуще откровению Корана, не может быть в откровениях святых людей, несмотря на то, что в их откровениях иногда не спосылаются слова, подобные словам Корана. Хузур поясняет: да, святые люди тоже получают откровения, однако они не могут сравниться с величием откровения Священного Корана. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: по этой причине круг глубоких знаний Священного Корана шире всех иных кругов знаний, и в него вошли все знания и удивительные и сокровенные учения всех видов. И его глубокие знания доведены до высочайшей степени, и в своих объяснениях и в приведенных аргументах он выше всех, и в нем содержится больше глубоких знаний, чем где бы то ни было. И он является той чудесной речью Бога, которой не слышали никакие уши, и речи джиннов и людей не могут достигнуть его величия. Одним словом, речь Корана и другие речи подобны двум снам, один из которых видел некий справедливый, мудрый и храбрый правитель, в то время как второй сон видел простой, немудрый и трусливый человек, и хотя нет сомнения в том, что сон правителя и сон простого человека кажутся одинаковыми, однако для мудрого толкователя снов они не равны. Мудрый человек даст толкование, что сон справедливого правителя является высоким, правильным и ясным и содержит в себе благо и благословение для всех людей, то есть круг охватываемых им людей очень широкий, в то время как сон простого человека не свободен от бессвязности и нечистоты. Кроме этого, он связан только с его детьми, родителями или близкими друзьями, то есть круг охватываемых им людей очень ограничен, и если в нем есть какое-то благо, то оно ограничивается только этим маленьким кругом людей. И даже если будет дано толкование этого сна, что он охватывает больший круг людей, то все равно круг охватываемых им людей будет ограничен. В его сне всадники спускаются с попоны и скрываются в домах. Хузур поясняет: здесь Хазрат Обетованный Мессия мир ему использовал идиому, которая означает, что круг охватываемых им людей очень ограничен. А что касается всадников Священного Корана, то они перемещаются от одного круга поселений к другому. Хузур поясняет, то есть круг людей, охватываемый Кораном, очень широкий. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Коран является той книгой, в которой текут реки глубоких знаний, и никакая говорящая птица не может взлететь выше него, и никто не может привести более высокого изложения текста, чем он. И каждый ученый извлекает из него сокровища и клады, и я считаю, что каждый говорящий вынужден брать у него в долг. Хузур поясняет: то есть, если он не пользуется сокровищами знаний Корана, то его речь не будет правильной речью. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: у должника требует возврата долга, и чтобы взыскать с него долг, его даже доводят до суда. Однако Священный Коран одаривает нуждающихся подаяниями и удаляет все их трудности.
Более того, Он одаривает искренних золотыми слитками знаний. Хузур поясняет, люди подают даже иски против должников, однако Священный Коран одаривает людей такими знаниями, из которых бьют источники глубоких мудростей. Это подобно тому, что они получают золотые слитки, и в то же время Священный Коран не унижает достоинства должников, а напротив, он побуждает их брать у него в долг новые золотые слитки знаний. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Сначала я стал сосудом, и затем я был наполнен рекой знаний Священного Корана. Если вы спросите о моем состоянии, то сначала я стал сосудом, и затем я наполнил себя водой реки знаний Корана». Хузур поясняет, такой стиль изложения является особенностью арабского языка, и это дословный перевод. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я считаю, что будет проклят Богом тот, кто отвергает чудо Священного Корана, и кто считает свою речь и стиль изложения чем-то совершенным. А что касается нас, то клянусь Богом, мы пьем из источника Корана и украшаем свою речь его красотой, и поэтому наша речь содержит в себе свет, чистоту, исцеление, свежесть и сияние красоты. И кроме Священного Корана ни один человек не оказал мне одолжения. И он так воспитал меня, как не могут воспитать даже родители. И Всевышний Аллах напоил меня из него пресной, приятной водой, и я нашел его, дарующим свет и помощником». В другом месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Если бы я не обладал каким-то знамением Всевышнего Аллаха, либо меня не сопровождала помощь и поддержка Всевышнего Аллаха, либо я нашел какой-то новый путь, отличный от пути Священного Корана, или исказил, изменил, или отменил какое-то повеление Священного Корана и шариата, закона Аллаха, или учил какому-то новому пути, без повиновения посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то эти обвинения людей были бы разумными и достойными принятия, и они имели бы право сказать, что этот человек действительно является врагом Аллаха и его посланника, мир ему и благословение Аллаха, и Священного Корана, и что он отрицает и отменяет учение Священного Корана и является нечестивцем, порочным и вероотступником. Однако я не сделал никаких изменений в Священном Коране. Я ни на йоту, ни на одну букву не изменил того шариата, закона Аллаха, который принес посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Напротив, я всегда был готов служить Священному Корану, его повелениям и святой религии посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И я пожертвовал своей жизнью на этом пути. Я абсолютно убежден в том, что Священный Коран является совершенной и завершенной книгой. Без полного повиновения ему и посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, невозможно обрести спасение. Я считаю неверным и вероотступником того, кто изменяет Священный Коран и освобождает себя от подчинения посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И в этом случае, если, несмотря на тысячи знамений, которые Всевышний Аллах до сегодняшнего дня явил на небе и на земле в поддержку моей истинности, кто-то станет называть меня лжецом, самозванцем и даджалом, или не будет обращать на меня внимания и не станет отзываться на мой зов, то будьте убеждены в том, что Всевышний Аллах ни в коем случае не оставит его без наказания. Это не является пустыми притязаниями. Пророчества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Священного Корана исполнились, и также исполнились и исполняются пророчества обетованного Мессии, мир ему, дарованные ему Богом. Одним словом, в этом заключается притязание Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. И мы убеждены в том, что посредством Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, до нас дошли глубокие знания и мудрости Священного Корана, и он полностью повиновался Священному Корану, и он даровал нам истинное понимание Священного Корана. И те люди, которые обвиняют его и его общину в том, что, упаси Аллах, мы оскорбляем Коран, должны беспокоиться о своем исходе. Это слова посланника Аллаха, мир ему, этой эпохи, и Всевышний Аллах не оставит этих людей, которые не прекращают проявлять своего упрямства, без своего наказания. О том, как Он схватит их и каким наказанием накажет, Он знает лучше.
Хазрат обетованный Мессия мир ему в различных местах написал также о различных повелениях Священного Корана. Некоторые из них я представлю вашему вниманию. В Священном Коране есть повеление относительно соблюдения абсолютной справедливости. В связи с этим Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Вам известно, насколько трудно быть справедливыми с теми, кто несправедливо причиняет вам боль, доставляет вам неприятности, проливает вашу кровь, преследует вас, убивает ваших детей и женщин, как это делали неверные в Мекке, и которые не прекращают сражаться с вами. Тем не менее, учение Священного Корана соблюдает права даже таких кровожадных врагов. Священный Коран завещает поступать с ними справедливо и честно. Одним словом, это тот принцип, который гарантирует мир в обществе и во всем мире. Если сегодня воюющие народы поймут этот принцип, то в мире воцарится мир. В ином случае сложившееся положение доведет мир до страшной гибели, несмотря на то, что некоторые страны стараются потушить этот огонь, и некоторые правители ради этого посещают другие страны, например, правитель Китая или других стран. Если не будет соблюдаться абсолютная справедливость, гибель станет неизбежной. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему привел пример еще одного повеления. Если кто-то бросит взгляд на эпоху ниспослания Корана, то он увидит, что в мире приступили все пределы многоженства. Хузур поясняет, люди женились безо всякого ограничения на 80 и на 100 женщинах. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «И как несправедливо обращались с женщинами». Хузур поясняет, они обращались с ними очень жестоко. Далее он изрекает: «То ему придется признать, что Коран оказал большую милость миру, удалив все эти несправедливости». Это является милостью Аллаха, милостью учения Священного Корана, посредством которого Всевышний Аллах удалил все эти несправедливости и жестокости. До ниспослания Корана к женщинам не было никакого уважения и не было ограничения в количестве женщин, на которых женились. Не соблюдали их права, и все права были им дарованы Священным Кораном. До ислама не было даже представления об этом. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Не следует ограничиваться лишь прослушиванием Священного Корана, поскольку в нем содержатся разумные аргументы для объяснения человеку, и во всех его вероучениях, принципах и повелениях, которые он представляет, отсутствует всякое принуждение и насилие. Всевышний Аллах изрекает: в религии нет принуждения». То есть религия не заставляет что-либо делать под принуждением. Напротив, для каждого повеления он приводит довод. Хузур поясняет: он приводит довод, чтобы к нему было обращено наше внимание, и мы последовали ему. Еще в одном месте, объявляя и бросая вызов миру о том, что учение Священного Корана является совершенным, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Клянусь нашим благородным Богом, знающим сокровенное сердец, что мы готовы принять смертельное наказание, если кто-то найдет изъян в учении Священного Корана хотя бы в 1/1000 части одного его повеления, либо он покажет хотя бы одно повеление из другой книги, которое будет лучше учения Священного Корана». Хузур поясняет: это великое притязание, которое без совершенной веры и убежденности не может сделать ни один человек. Далее он изрекает: если какой-то человек верит в Бога и размышляет над тем, что содержится в Священном Коране, то он невольно оставит этот мир и станет человеком Бога. Хузур поясняет: если человек будет размышлять над Священным Кораном, имея совершенную веру, то вместо этого мира он всегда будет обращаться к Богу. Пусть Всевышний Аллах дарует нам всем понимание этого. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Наконец, я пришел к выводу, что из всех имеющихся сейчас на земле книг, полученных в результате Божьих откровений, с полной уверенностью это можно сказать лишь относительно благородного фуркана, развлечения, Священного Корана, ибо доказывается этот факт неопровержимыми доводами. То, как в нем излагается идея спасения, полностью соответствует истине и человеческой природе.
Вероучения, выдвинутые в нем, совершенны и убедительны, и их истинность подтверждается неопровержимыми доводами. В основе его повелений лежит только истина. В его учениях полностью отсутствует вмешательство ширка, многобожия, нововведения и поклонения творениям, и в нем выражено стремление показать единство и величие Бога, и совершенство высокочтимого владыки, и он наполнен превосходством совершенства единого благородного Бога. И он не допускает в отношении качеств святейшей и Всевышней сущности Создателя какого-либо изъяна, дефекта, недостатка и неуместности. Он не желает насильно навязывать свои учения. Напротив, в тех учениях, которые он дает, предшествуют такие доводы и логика, которые сами утверждают истину. Он доказывает свои цели и намерения убедительными доводами и доказательствами. Представив ясные доводы для объяснения каждого выдвигаемого им принципа вероучения, он ведет человека к твердой вере в него и совершенному пониманию его сущности. Посредством ясных доводов он удаляет все порочное, нечистое, искаженное и привносящее смуту в вероубеждения людей, их образ жизни, слова и дела. И он учит всему тому, что необходимо для человека, чтобы стать человеком. И он защищает от каждого порока с такой же силой, с которой порок сегодня распространяется в мире. Его учения весьма прочны, сильны и защищены, словно они отражение повелений природы и точная копия законов природы. И они являются солнцем, дарующим зрение и проницательность сердцу. И он увеличивает красоту разума и возмещает его недостатки. Хузур поясняет, то есть о тех речах разума, которые ограничены кратостью, он рассказывает подробно и возмещает его недостатки. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность поистине поступать согласно учению Священного Корана и понимать его, и проводить свою жизнь согласно ему. После Рамазана старайтесь продолжать извлекать пользу из этого блага, как вы делаете это в Рамазане. В Рамазане особенно много возносите мольбы для защиты общины от зла противников. Пусть Всевышний Аллах сам удержит их руки от совершения зла и сам создаст средства для их наказания. И также возносите мольбы за мир, чтобы он был защищен от всяческих смут и раздоров. В эти дни в Палестине опять начались смуты. Возносите мольбы за мусульман Палестины. Пусть Всевышний Аллах убережет их от зла злодействующих. Пусть Аллах одарит разумом правителей мусульман, чтобы они, избавившись от своих корыстных интересов, защищали общие интересы всех мусульман. Пусть Всевышний Аллах в этом Рамазане الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر